Анте Водину, по-перше, дуже радий бачити завжди приємно, коли приїжджають до нас гості, особливо з обласної ради, з обласної державної адміністрації. Щось можна довідатися і, от, зокрема. Ну, неймовірно, мене цікавить, от як на мій погляд, саме головне, те, що лежить в основі ну, нашого життя. Все починається з виборів. Йдуть люди, голосують, ну а потім ті, за кого вони проголосували, починають діяти, і е, отут би краще не бачити результати тої діяльності. Тому найперше цікавий, чи є якісь програми. Осветные, культурные, информационные в областной раде они на развиток суспельно-политичной сведомости Суспельно-политичной культуры граждан Это такой философский вопрос, конечно Да самый беспосреднежитневый э, Все программы областной рады, они на это спрямованы э, в первую очередь на повышение осведомленности людей, а второе это на финансирование социальной и культурной сферы. Уже все программы и поддержки общественных организаций, и, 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 и сельский дом и поддержки малообеспеченных семей нотелями и тому подобное, они все э, имеют как бы, две составляющие. Первое ⁇ это при, при, рассказывать людям о прекрасном, а второе ⁇ это э, давать им выполнять функцию государства, основное ⁇ это социальная защита и поддержка населения. Поэтому, вот, как вы... а, добре, да. от, дивіться, от давайте згадаємо хоча б той самий згощасний по Чернігові 205 виборчий округ. Як воно тоді відбувалося? Якщо можна, я довше. Той самий згощасний 205-й виборчий округ. Ну. скуповывались голоси. И один кандидат провідний, и другий. Один за одне купляв, другий за інше купляв. Люди Не за норми суспільних взаємовідносин, якісь там певні, які називаються законами голосували. Вони голосували за того найбільш щедрого пана, який їм там дасть чи гроші, чи гречки, чи ще чогось такого. І потім, потім, ну яких можна позитивних результатів чекати від цих обранців? Ну, я думаю, що тут навіть глибше, тому що я би не обвиняв людей, які... Которые... из-за того состояния, к которому довела держава, берут, я бы больше обвинял тех людей, которые дают. И здесь должен быть четко работать закон о протедии, питку в воле выявлены при час, при час голосования. Поэтому, к сожалению, у нас очень молодая страна. И на некоторые вещи надо смотреть объективно. За 25 лет уже почти мы эксплуатировали то, что создавалось предыдущими поколениями и создавалось предыдущей страной, Советским Союзом. Мы ничего не создали нового. Поэтому э, я бы отнесся к этому философски. Моисей водил 40 лет евреев по пустыне для того, чтобы они поняли, что они хотят и какую страну они хотят строить. Мы э, пока прошли путь в 25 лет. Вот я думаю, что в течение 15 лет все поменяется, люди будут меняться, бизнес будет ответственный, политики будут э, появляться новые лица, и гражданское общество будет формироваться, то, которое уже будет нести ответственность за того, за кого они голосуют. Пока мы, э, с одной стороны, это очень ганебно а с другой стороны мы все-таки создаем страну на осколках старой советской империи. И поэтому нам надо тоже пройти этот период демократизации, самоосознания, значит, понимания вообще роли громадского общества в политической жизни. И структуризация партии, вообще партии должны быть, потому что у нас же очень много проектов. Если бы у нас не было проектов, не было бы подкупа. Если бы у нас были партии, работали бы и соревновались бы идеологии, поэтому этот путь надо пройти. Я бы не относился к этому ну, как к чему-то страшному. Это, это негатив, который со временем, я думаю, что и люди отсекут, и жизни отфильтрует, и мы выйдем и станем процветающей страной европейской с европейскими. Демократичними традиціями. Ну, на жаль, не все так оптимістично. Ось втрати ми маємо вже Крим, е, Лугадон. Е, тобто е, процес ентропії ніхто ж не відміняв. Е, темпи е, розвалу, деградації і темпи розвитку, ну вони зустрічні. Але хотілося б, от е, давайте подумаємо так. Є е, система освіти. Система науки, яка готує освіту, прокладає новий система освіти. Саме по всіх питаннях фізика, математика, мова, все інше необхідне для даного базового рівня цивілізаційного. Розвитку, на котрому ми знаходимося, має забезпечувати систему освіти. От би добре було б, якби ця сама система освіти забезпечувала і відповідні знання вміння людей в суспільно-політичній царині, щоб коли е підходиш до того самого виборця, питаєш, він тобі не казав, що мені хто е декілька сотень гривень заплатить за той проводство, а казав, що нам треба отакий закон прийняти, отакий закон. и так далее, чтобы культура от вся с науки и осветы выросла. А вот по Чернигову, дивлюсь по области по Черниговской, ну, нечутно, э, научу, не чутно науковчик, не чутно освятян. Ну, наверное, должна быть у государства э, определенная концепция или стратегия развития государства. То, что отпал Луганский Донецк, то, что э, временно оккупирован Крым, это вещи, которые показывают, что наше общество достаточно неоднородно, с одной стороны, а с другой стороны, государство э, не ставило задачу, то есть занималось чем-то другим, а не занималось э, своей мощью э, нашей можновладцы, которая бы не дали бы возможность откусывать нас по кускам. Потому что ведь никто же не позволяет себе забирать какую-то территорию Китая. Нет. Потому что сильное государство, сильная армия, значит, единая страна. Поэтому нам к этому надо приходить. То, что касается вопроса волеизъявления, ну, я хотел бы привести пример Польши, Германии, Швейцарии, Австрии, тех стран, к которым мы стремимся, к их стандартам жизни, к которым мы стремимся, то там же явка на выборах, если достигает 30%, то это считается очень хорошо. Потому что э, люди не будут продаваться тогда, когда они богатые с одной стороны. И когда они понимают, что от изменения, от прихода той или другой политической силы, не меняется их образ жизни и уклад. Поэтому то, что приходят ХДС в Германии или их меняют, там, допустим, партия Зеленая, от этого правила жизни в Германии не меняется. То есть есть там закон, есть конституция, и в все партии живут по этому. Не приходит одна команда и начинает отбирать бизнес у другой команды или там мстить за что-то. Поэтому пока мы не пройдем вот этот эволюционный путь, тот, когда при смене политических игроков остается стабильность политическая и правила игры в государстве. До тех пор у нас будут вот эти всякие манипуляции, проекты и, соответственно, и подкупы. Поэтому я думаю, что мы великая страна, мы очень богатая страна. Нам надо просто пройти свой эволюционный путь, и все у нас будет хорошо. Решенный вывод, Но витражи питания. Д. Оці норми зберігаються в тому самому Китаї, в тих самих е, країнах. От моя точка зору, я відразу кажу, в культурі людей, не в тих е, посадовцях. Бо е, для мене, наприклад, ті посадовці, котрі е, уособлюють собою державу, вони не перша причина, вони наслідок виборів людей. повністю з вами согласен. Є таке розуміння. в любой стране, в любой нации, как генофонд. К сожалению, наш генофонд был истреблен вначале голодомором, потом политическими репрессиями и тому подобное. И сейчас, на мой взгляд, его хотят истребить вот этими недологими экономическими законами, которые вводит э, кабинет министров. Только за 10 лет произошел рост э, производства сельского хозяйства, сформировался класс свободных крестьян, вольных крестьян, украинских крестьян, патриотичных крестьян, как пытаются их сейчас ущемить налоговыми законодательствами, не обеспечивая никакую альтернативу в виде какой-то государственной поддержки. Поэтому э, я надеюсь, что вот сейчас уже и последний Майдан показал, что нация уже формируется. Теперь надо, чтобы эта нация была э, не только э, революционная и, как это сказать, радикальная. А чтобы эта нация была конструктивная, зажиточная, и это был средний класс. И когда у нас будет средний класс, тогда у нас и будет формироваться генофонд. И через этот генофонд, и через эти традиции будут передаваться и культура политическая, и традиция, и правила, и все остальное. Но это же выглядит очень долго. А как вот так швидко э, эти тигры? Я думаю, что это будет очень быстро, потому что э, динамика процессов очень быстрая. Э, в 90-х годах, когда поднимался Сингапур, еще не был так поширен интернет. Еще не было таких телефон, э, этих технологий, еще не было телефона. А сейчас ты берешь телефон, у тебя тут интернет, у тебя этот. Поэтому м -м -м, жизнь стала динамичной, и, и у нас процессы пройдут быстро. Я думаю, что в течение 50 лет у нас сформируется нация вольных, э богатых, трудолюбивых украинцев среднего класса, обеспеченных, когда -никогда, которые никогда не будут продавать свои голоса. Дуже вам дякую.